Добро пожаловать на наш YouTube канал Hatrest Info. В данном видео я вам расскажу, где находится QR-код с информацией на стиральной машине Hair. Для этого откроем данную стиральную машину. И с правой стороны можете заметить, есть такой стикер с информацией, и на нем изображен QR-код. И на этом все. Большое спасибо за просмотр данного видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых встреч.